Разрешение на взлет есть? У нас не надо. Я интересовался, в некоторых странах свыше 50 метров, если полет, то надо. Вот так, ребятки, такой лес у нас тут. Такие мотики. Сейчас еще взлетит птичка, синичка. Ну а вы там, работнички, работаете, да? Свою работу? Да? Понятно. А мы отдыхаем в лесу, да, Серега? Ну а вы работаете. Вам же работать надо. Ага. Ну, давайте. Посмотрим, как птичка полетит сейчас. Слушай, страшно, блин, робототехника. Сейчас мы камеру опустим. Вот, смотри. Он нас сейчас видит, да? Да? Здорово! Нормально все там наверху, да? Нормально. Ну ладно, давай, летай. Пока.